Что слушаешь? Сейчас слушаю радио. Радио Like FM. Что за сумочка? Обычная сумочка с H&M. За 700 рублей. Ты где? Я стою возле садика. Миша уже 4-й год. И я передаю большой и толстый привет Евгению Коваленко. Машина у меня Hyundai i30. Вот, ты чмо. Очень приятно. Пошла нахер. Наращиваешь ресницы. Наращиваю, но редко. Сейчас вот у меня свои. Ну, я уже давно сняла. Глебушка, что, наркологички или все? Нормально все у Глебушки. Вот включишь кондиционер, холодно, выключишь, жарко. Что ж такое? Ой, я ли толстый? Ну, потому что вот такой привет. Большой толстый. Оля, ты чего такие волосы сухие маслами обрабатываешь? Нет. Да я что-то, у меня все есть, и я все забываю. Ну да, у меня, во-первых, цвет смылся, как бы он такой желтый стал. Ну и такие, да, суховатые волосы. Надо обрабатывать. Я все просто не могу. Руки не доходят. Много мам, привет. Замуж еще не вышла, к сожалению. Ты такая худенькая, сколько весишь? Ну не скажите, что я худенькая. Весы у меня сломались, блин, не могу вес свой. Ну 55 точно, может уже 56. Вот. Ну хотя вот я сейчас, мне привозят еду. Ну ПП. Я кушаю. 2 недели буду кушать. Вот посмотрим, может схудну. Почему редко ходишь в эфир? А вот что-то я не знаю. Как-то вот тоже руки не доходят. С Дерябиной общаемся. Александр Геков, привет. Чем ты занимаешься? Ничем на данный момент. Я ездила там туда-сюда, по магазинам, по делам. Ты же с дома 2. Ну да. Была там. Давненько. О. Кристина точно бросила курить? Она бросала, но сейчас... О! Надавила. Она бросала, но, по-моему, она уже опять курит. Господи, вот эти всякие... Началось. Покажи свои сиськи. До свидульки всем. Привет. Кто присоединился, всем привет. Глеб, ну как, когда как у него получается. Вот завтра он придет к Мишке. В четверг придет. Сама откуда? С Братска. Ну, сейчас в Москве. Так. Проезжают тут всякие. Ну что за вопросы про курение, ребят? Не хочу отвечать на этот вопрос, даже если и курю. Миша уже 4-й год. Какой сейчас месяц? Июнь или июль? Июнь.
апрель, май, июнь. Ну, короче, 3 и 3. В Москве сейчас. Что с квартирой дом 2? О, ребята, новости! Мне позвонили оттуда, в общем. И завтра меня приглашают смотреть квартиру. Так что завтра, какие будут новости, я обязательно расскажу. Как говорится, дождались. Откуда вот эти вот, я не поняла, блин, повылазили, выходцы с гор? На каком сайте продукция хорошая, можно узнать? Не поняла вопроса. Что это ссылка, я ж не могу перейти по ней. А что за авторуль правый? Левый руль, вы чё? Какая Ксюха? Я сейчас не в своей квартире живу. Я уже снимаю 2 года. А в свою... Ну, короче, все будет завтра известно, как я туда съезжу, что мне скажут. В смысле, откуда повылазили? Ну, потому что какие-то вопросы, если честно, тупорылые, там, покажи сиськи, еще что-то, ну, такие извращенские. Фу. Донецку привет. Где снимаю квартиру? В Московском. Какая Ксюха с Беларуси? Вы меня с кем-то путаете? Я не знаю никаких Ксюх с Беларуси. Давно за рулем? Ну, вообще давно, но вот на этой машине, как права получила, год езжу. А так я еще и без прав ездила. Так, малышей выводят. Значит, малыши поели, едят мои. Какое у тебя образование? У меня высшее образование. Есть специалист по рекламе и связям с общественностью. На проект не собираюсь, а мне там делать нечего на данный момент. Что за машина? Hyundai 30. Нет, не работаю сейчас. Развиваю свой магазин косметики. Вот смотрите, опять какие-то вот эти вот Магомедов сосать будешь. Ну это кошмар. Вот, ой, ужас. Я бы, конечно, сказала, но в прямом эфире скажут, что я плохая девочка. Как они меня раздражают, не поверь. Я, конечно, нормально ко всем людям, ко всем нациям нормально отношусь. Но вот именно такие меня аж до блевотни просто тошнит от них, когда они эти подкаты стрёмные начинают говорить. Эй, красотка, там, прыгай в тачку. Фу. Господи, прости, в эфире какие-то дебилы собрались. Ты же сосал. Я их блокирую, они под новыми никами вылазят. Ё-моё. У меня не iPhone, у меня Samsung. Я вообще фанат Samsung. Ну, сейчас на правильном питании. Но вот иногда я могу позволить себе шалость. Например, сейчас я съела мороженку. Сейчас я всех поблокирую, дебилов этих. А то их что-то очень много. Фу-фу-фу! Фу, блин! Да что происходит с этим эфиром? Ужас! Идите все в горы обратно, блин, уроды! Привет, Танюш!
Как тебе удается... Мамаша, привет! Как тебе не удается не набирать вес? Ну, на самом деле тяжело, трудно. Всегда приходится держать себя чуть-чуть в руках. Даже я могу разожраться, но потом придется месяц-второй на диете посидеть. Так, я не могу больше смотреть эти комментарии. Это ужас. Парень есть, конечно. Уже как 2 года почти. К таблеткам для диеты отношусь плохо. Мне кажется, это все лажа. Я никогда не пила их и никому не советовала. Потому что, ну реально, мне кажется, это все ерунда. Хочешь похудеть, не ешь. Исключай там всякие вредные вот эти вот. Так, опять блокировочка пошла. Так, у меня еще есть 5 минут. 5 минут. И пойду я в сад за Мишкой. Вообще внимание не комментирует. Да вроде стараешься не обращать, я пытаюсь нормальные читать, и они вот выскакивают. Ужасные эти комменты. Привет, Света. Привет, привет, привет. Джет, привет. Ты после проекта красивее стала. Ну, во-первых, я похудела. Это уже большой плюс, потому что когда ты чуть-чуть жирноват, абсолютно не так смотрится. Ни лицо, ни фигура. Я видела, скрины, какая я на проект после родов пришла. Вот такая шанишка. Ни в один экран не помещалась. Потом, ну, естественно, хорошеешь. Ребенок растет, ты начинаешь хорошеть. Я там волосы покрасила. Я до этого ни разу волосы не красила, все берегла. На проекте волосы начала красить, как-то меняться. Вот. Вы с какого города? С Москвы. Как худел? Диеты, диеты, диеты. И еще раз диета. Рост у меня 174. В зал не хожу сейчас. Ну, кстати, знаете, что я тут получила? Сейчас покажу. Это очень хорошая альтернатива залу. Фитнес-резинка. Качать жопу, ножки. Так, почему у меня четкость куда-то пропала в Нарнию? Ем, и после 6 иногда ем. Ну, я говорю, что бывают иногда, скажем так, легкие шалости у меня. Фу-фу-фу, они опять повылазили. Нет, не занимаюсь, но вот резинку заказала, планирую начать. Скачаю себе комплекс упражнений и буду качать задницу. Ресницы сейчас не наращиваю, ресницы мои. За волосами тоже особо никак не ухаживаю. Я говорю, у меня есть все, у меня дофига масок, всяких лосьончиков. Я поделаю, там неделю-две и забрасываю это дело. Сынуля супер. Сынуля супер. Ой, как телефон нагрелся. Секундочку, ребят. Ой, я тут. Ой. Вышла таки на улицу я.
И пойду. Сейчас, если найду сразу Миху, покажу, как он радуется, когда я прихожу. Зарядка, попа, жопа, грудь и гуляй, и ножки, и руки. Ну и лошадь. Сам ты лошадь, блин. Беременность хорошо, братика. Здравствуйте. Сейчас. Секундочку. Мамочка. Привет. Покушал? Вот такая машина у тебя, это твоя? Да. Точно твоя? Да. Прикольно как. Ой, муха. Пошли. Все, до свидания. До свидания. Муха летает. Сегодня не Вот говорила. она. А ты боишься муху? Вот она. Ничего страшного. Вот ее убили. Нельзя убивать мух. Мо. Я говорю, нельзя. Мо. Да. Потом... Боится. Она Да, уже она. Ой. Миш, сейчас я его одену. Миш, давай тапки. Туда заеду. Да, иди сюда, давай Вот переоденем. туда заеду. Залетела. Давай переоденем сандалики. Сатани. Конечно. Я тебе кепку новую купила. А тут еще скепка. Очень классно. Давай. Ну, козы. Все у меня кепка. Дети за мамой. На кепке. А кепки Нет, не тут, на другой, на новой. на новой. Давай, одевай, пойдем. А на новой где? Где назад? Можно мне назад? Нет, а можно мне назад? Пойдем, я тебе в другом месте дам нажать. Это ступеньки. Миш, хочешь поздороваться? Ну да. Мы тут в прямом эфире как бы. Только что-то он меня, походу, завис или что. Слышно или нет? Быстрей домой! На самом деле на улице так классно. Погулять бы. Машина. Че, Миш, пойдем? Где наша машина? Вот она. Вот она. Довольный? Наша машина. Аккуратно. Ой, тут сейчас. Сейчас дочь опять не отчется. Дождь начнется. Девушка. До сих пор не получила ключи от квартиры. Ой, сейчас расскажу. Я уже рассказывала, но, наверное, вас не было. Мне позвонили. И, ну, как завтра все узнаю, уже тогда и будем обсуждать вопрос с квартирой. Мама, поехали. Ну, поехали. Привет, Северному Артеку тоже Поехали. привет. Ах ты какой хитрюга. Если говоря. Так что, короче, я говорю, я сегодня так офигела. Звонят они мне. Здравствуйте, там мы с ЖК Новый Зеленоград приглашаем вас с документами, там тра-та-та. Я говорю, едем. Так что завтра утром поеду, ну и потом буду уже... Вот. А сейчас мы едем домой, благо у нас дом очень рядом находится. Я даже как-то с подружкой засекала, мы ехали. Я и снимала видео маршрут до садика. И
И у меня по видео получилось что-то 2 минуты, по-моему, на машине я ехала. С учетом того, что тут 48 лежачих полицейских, это вообще пипец. Но с другой стороны, правильно, потому что везде дети. А еще сегодня, представляете, ну, как бы дорога, все, ни пешехода там, ничего нет. Я еду, ну, километров 50 возле торгового центра было. И просто у меня перед носом выезжает на самокате пацан. У меня, мне кажется, полголовы посидело в этот момент. Я ему в сигнал, он испугался, отбежал. Я сама испугалась, если честно. Машину топлес надо водить? Ну уж нет. Ну уж нет. Опять озабоченные выходцы с гор начали строчить. И опять куча детей на дороге. Как меня бесит это, если честно. Катюш, я тебя узнала, да, я прочитала ник. И узнала. На дороге я на самом деле очень аккуратна, потому что я больше боюсь не то, что я куда-то там всандалюсь, знаете, а то, что столько дебилов, оказывается, ездит. Это ужас. Как они там в шашечки, как они подрезают друг друга, оттормаживают. Я если вижу, что сзади меня едет километров 180 кто-то, я вообще стараюсь ветошью прикинуться и не отсвечивать. Ну, пусть лучше проедет, нежели там еще что-то. Но на самом деле бывают страшные прям моменты очень. За дорогой я и так слежу. Тут ехать 3 двора. Привет, привет, привет. Сейчас на улице пока тепло, я думаю, что сейчас возьму собаку. Возьму собаку и пойду с ней гулять. Коробка у меня автомат, конечно. Училась я на механике, ну нахер она мне не нужна. Так, сейчас я хочу заблокировать одну женщину. В смысле, почему не удалишь эти мерзкие родинки? У меня не мерзкие родинки. Мне... Нет, ничто не трогай, сломался, просто я. У меня нормальные родинки вообще-то. И они нифига не мерзкие, это ж не бородавки, как у Бабы Яги. Здравствуйте, здравствуйте. Еду я домой, сейчас начинается квест. Припаркую свою машину. Вот оно местечко, ура! Вот я и доехала. Я тоже доехала. Оба. И ты доехал, да, Миш? Да. Я доехала. Вот. Езжаем уже. Езжаем. Миша. Скажи всем привет. Всем привет. Как дела? Как дела? А у тебя, Миш, как дела? Мама, она Нормально все? давай садики. А- Вот это. А это не шарики, это нам лайки ставят, поэтому сердечки летят. Ой. Ну, А, ты хочешь собачку, что ли, на себя одеть? Да. Вот ты собачка. Нет, это не Снапчат, она не будет язык высовывать, Миш. А хочешь кисой быть? Нет, я хочу. Ты хочешь быть красивым? Да. Ну вот, видишь, какой красивый. Я хочу собачкой. Собачкой хочешь быть? Нет, А, вот этой хочешь быть? нет, А кем? В очках хочешь быть? нет. Я хочу очка. Смотри, ты в очках. Вау. Оба. Ну все, ребенок залип. Оба другие уже очки.
Я хочу ушки. Какой? Рот хочешь? Открой рот. Ага. Ой, ужас какой! Ужас какой! Нет, ну это мы не будем, ты накрашенный. А вот сердечки. Вот, Я смотри. хочу вот показать. Ты рот хочешь показать? Вон, смотри, какие сердечки летают. Я хочу вот. Да рот это некрасиво. Миш, рот это некрасиво. Красиво. Нет, все же смотрят на твой рот. Все, пацан залип. Миш, давай не рот. Ну хочу вот. Ну давай не будем пугать. Ну хочу вот. Ну дай вот. Я хочу вот. Рот? А Да. ты посмотри, что